Привет всем, и это мой Чинган. Сегодня решил небольшое сделать обслуживание автомобильчика. Ну, вот так, так поверх, пропылесосить, там, коврики проверить. Ну, вот, я тут снял сидушечку, поглядел коврики, так что маленько. В принципе, все сухо, но так это для себя решил все это поднять. Все просушил, пропылесосил все. Пропылесосил. Также в багажнике все. Тут пыль в основном, пыль, песок, вот это все вытряхнул, все это. Это у меня шумка такая мягенькая, она все поободралась, и елки-палки наклеила, она завоздушилась и плохо приклеилась. Не обращайте внимания. Ну а тут все так вот. Также все тут достал, пропылесосил. Везде сухо, все отлично. Зато сегодня солнечный денек. Маленько порядок решил навести, но машину еще не мыл. Так, и еще вот заодно снял тормозной барабан. Тормозной барабан, это он сейчас щеточкой все внутри почищу. Вот. Не знаю из-за чего. Вроде люфт колодок, ручника вроде люфт там есть, присутствовал, а почему так сильно колодки, то ли они так и должны быть, такие тоненькие, или так износились. Выходит, что они сильно прижимались к барабану, хотя диск крутился легко, колесо крутилось легко. Так, легенькое было прикосновение колодок, и все. Ну вот это, думаю, поменять, наверное, их купить. Слышал то, что от Санта-Фе подходит, в пределах они там недорого стоят. От Санта-Фе должны подойти, в общем. Разбирать тут ничего сложного. В общем, снял скобу. Там она крепится. Вот так вот крепится скоба. По идее, ничего такого сложного. Это на каждом автомобильчике также все. Вот, вернее, не так. Вот так вот стоит она, скоба. Вот так вот скоба, но скобу снимаем, тогда только тормозной диск. Вот он внутри, конечно, пошарпанный. Колодки, не знаю, на ручнике же не ездим, ничего, все нормально. Диск, но это я сейчас кругом щеткой почищу, щеточкой все по металлу прочищу, все пройду. В общем, колодки задние тормозные, ну, в принципе, еще походят. Я спрашивал, родные колодки можно заказать, 2 дня доставка, 1000 рублей они стоят. Задний комплект на 2 суппорта, в общем, 4 колодочки будут стоить 1000 рублей. Это на заказ получается. Все. Но все равно какой-то неравномерный. Это стоят внутренний, больше изношенный, чем наружный. Ну, это как обычно бывает, в принципе. Ну, вот а по колодкам ручника, это ручник отдельно у него тут стоит. Вот вообще тут, не знаю сколько тут, миллиметра 3, наверное, всего. Миллиметра 3. Его, если видно. Все. Вот он колесик, который... Вот тут есть смотровое окошечко. Вот оно, смотровое окошечко. С помощью этого окошечка, вот он, вот этот ролик мы крутим вниз, это разводим колодочки, вверх мы сводим их. В общем, это с помощью отверточки я так делаю. В общем, вот он регулировочный, он ее разводит. Раскручиваем, он разводит. И все. Ну, все-таки думаю поменять, наверное. В общем, разбирать тут ничего сложного. В общем, ничего сложного. Пружинки вот эти отстегнуть пружинки. Там внизу пружинка стоят. И вот эти вот стопорки, они там придерживать и вот этот провернуть, и все. Ну, как обычно на классике. Тоже то же самое. Ну, на Volkswagen у меня тоже так же было. Все.
В общем, техосмотр я проходил. Все нормально. Хотя, как сказали, колесо вот это плохо тормозит. Воздух я прокачивал. Но думаю, тормозную жидкость надо тоже поменять. 2-3 года надо ее менять. Тормозную жидкость. Машина всего 4 года машине мне. 4 года. А, вот еще что. Почему он вот так обычно толкнешь, он должен вращаться, да? А он не вращается. Получается то, что вот он туговато ходит. Не можешь ли подшипник? Там же двухрядный подшипник стоит. Почему он так туго крутится? Хотя с колесом он легко вращается с колесом. Может быть, кто скажет, что может быть такое? Почему он вот он? Я его должен вращать, а он не вращается. Ну, шуршания, гремения такого нету. Он легко крутится без вот этих шумов всяких. В общем, вот так вот. Так, и это продолжение. Не хотел разбирать, но разобрал на детальки. В общем, полностью колодочки снял. Чтобы колодки снять, надо трос распустить. Трос распускается. Вот здесь лючок открывается. Вот эта крышечка открывается. И тросик вот тут вот распускается. Такая же потеха и в Volkswagen есть в автомобилях. Таких, что в салоне вот это вот хорошо, что под машину не надо лазить. Здесь вот трос полностью распустил. Ручничка. И что мы наблюдаем? Ну, как всегда, тут и грязь, и ржавчина, потому что тут это все-таки тормозная система, постоянно все туда попадает. Так, колодочки, вот мы видим колодочки, вот такие вот, я их размерчик сниму, зафоткаю, даже нарисую. Так, что, в чем дело-то с ручником? Я так понял, почему. Я вот маленько подкрасил его, шлифанул, вот тут вот эти края убрал, щеточкой почистил. Неправильно сделал. Но вот тут я снял вот эту фаску, чтобы, а то легко, чтобы снимался. Ну ладно, это дело не ахти важное. Вот то, что вот она изношена, вот такие вот рисочки. А рисочки из-за чего изношены? Колодка, все отрегулировано было нормально, но ручник, когда отбросаешь, они не разводятся. А почему они не разводятся? Потому что вот на этой колодочке, которая вот так стоит вот с этой стороны, к ней ручничок прикреплен. А ручничок прикреплен, и вот эта вот штука, она его разводит, колодку, а назад не сводит. Туго в этом пальце ходит. Из-за этого колодка остается выдвинутая, и они начинают скрипеть. Из-за этого износ колодки ручника происходит. Вот почему. А он должен убираться назад, а он с усилием убирается. И выдвигается вот с усилием. Так что сейчас я маленько бензинчиком, там, растворителем, может быть, помою, почищу, чтобы он вообще должен легко ходить. Поэтому ручник и назад я начинаю сейчас регулировать, все назад собрал, а барабан зажат, и все, и он не разводится, и в итоге пришлось разобрать. И это снова я, и опять я, и опять я со своими заморочками. В общем, вот тормозной жидкостью смазал, вот он легко ходит, вот он должен легко, поэтому и не будет тогда ручник будет сводиться, и все, не будет подклинивать. А то, в последнее время, этот месяц, он мне скрипел, блин, вроде с ручника снял, а едешь, а они скрипят. Вот, все-таки вода, влага попадает туда все-таки. И все, вот сейчас тормозной жидкостью по бензинчиком, потом обезжиривателем промою, и все, чтобы там ни пыль не было. Вот он все легко, теперь он будет разводиться. И, наверное, может быть, сейчас и вторую сторону тоже сниму, хотя колодки однозначно теперь менять. Всего. Всех благ, здоровья всем. Всем спасибо за просмотр.